Новорічні свята дивна казка, на яку з нетерпінням очікують і дорослі, і діти запах хвої та мандаринів яскраві прикраси і звичайно ж дід мороз, який у новорічну ніч обов'язково принесе кожному під ялинку довгоочікуваний подарунок. Напередодні нового року в усіх дошкільних навчальних закладах Севастополя проходять святкові ранки. Саме на одній такій казковій виставі, за участю вихованців дитячого садка, номер 127 побувала і наша знімальна група. Святково вбраний дитячий садок зустрів нас чудовим новорічним настроєм і виставкою нетрадиційних ялинок. Паперові, тканеві, з компакт дисків, шишок, пір'я і навіть цукерок. Усі вони зроблені власноруч педагогами, батьками і вихованцями дошкільного закладу. Від різноманіття такої краси просто перехоплює подих. Зелені, білі, жовті, червоні. Так і хочеться знову, як у дитинстві, підбігти до ялинки, зазирнути під неї і побачити там свій новорічний подарунок. В преддверии Нового года мне хотелось прежде всего поздравить всех маленьких севастопольцев с наступающим Новый год. Пусть Дед Мороз обязательно придет в каждый дом и подарит каждому ребенку тот подарок, который он просил у Дедушки Мороза. А взрослым, папам и мамам, дедушкам и бабушкам и всем педагогам города Севастополя наше дошкольное заведение желает счастья, здоровья и процветания всем учреждениям образования города. Розпочинається новорічний ранок. Батьки з нетерпінням чекають на своїх дітей. Сьогодні у малечі перший у їх житті бал. Бал іграшок. Сьогодні вони не просто вихованці дитячого садочка. Вони маленькі, однак дуже талановиті актори. Ляльки, сніжинки, сніговички, солдатики, білосніжки та гноми. Усі вони учасники казкової новорічної вистави. Для нас вот дешкалят. От новий год це такий праздник, коли ми підходимо з какими то итогами в роботі, ми ждемо дітей каких то таких вот. показатели тому, чему они научились за полгода. Потому что в зал идут самые маленькие детки, которые пошли во вторую младшую группу после ясельных групп. Вот. И все группы показывают то, чему они научились, как научились декламировать стихи, как научились танцевать. У нас замечательные костюмы, которые сшиты силами сотрудников дошкольного заведения и с помощью, конечно, спонсорской помощи родителей, потому что ну, без наших родителей замечательных нам просто никуда, за что им огромная благодарность. Новорічний захід проходить у новому відремонтованому музичному залі. Тепер тут і танцюється, і співається ще краще. После капитального ремонта мы открываем вновь отреставрированный музыкальный зал. Мы создали все условия для ребят, чтобы им было удобно, комфортно. А главное, чтобы мы могли использовать цветовые эффекты, хорошую звуковую технику для того, чтобы дети в полной мере ощутили себя настоящими маленькими артистами. Капитальный ремонт музыкального зала полностью осуществлен силами спонсорской помощи родителей, за что мы им очень благодарны и признательны. Дід Мороз, Баба Яга, казкова фея. Сьогодні вони не просто викладачі дитячого садка, а герої наших старих добрих казок, чарівники, що дарують дітям справжнє новорічне свято. А як стараються діти читають вірші, танцюють і співають. Снегом Дед Мороз завьюжим, он твердый, как гранит, и под, под тулупом он с сердцем теплым, теплым хранит. <плодисмент> вот такое Новый новогод, это че наоборот? Ну как он очилось, <плодисмент> че? Поздравляю всех с Новым годом. Желаю счастья, здоровья, успехов. Батьки и гости заходу у захвате от выставы. Так приятно увидеть свое чадо в яскравом костюме, усмехнены и счастливы. И еще в новом зале. Для детей старались. В учреждениях образования Ленинского района проходят во всех учреждениях утренники, дискотеки. Это и дошкольные учебные заведения, это и школы. И сегодня мы присутствовали на таком мероприятии в 127-м детском саду. Это один из лучших детских садов не только в Ленинском районе, но и в городе Севастополе. И когда к нам приезжают гости, то мы этих гостей вот недавно из Винницкой области Украины принимаем в этом дошкольном учебном заведении. Вы видели, как хорошо выступали дети, как красиво Украшен зал, как все сделано замечательно, и хочется сказать, что когда наши дети будут э, так воспитываться в наших учреждениях с такой любовью относиться к учреждению, к городу Севастополю, к Украине, то я думаю, что все у нас будет хорошо. Разрешите всех поздравить от имени. Образование Ленинского района с новым годом пожелать счастья, любви, добра в ваших домах. Наш садик самый лучший, очень много труда и родителей, и естественно воспитателей, заведующие они всегда идут к нам навстречу. Ну, я не знаю, за своих детей мы спокойны в этом садике. Мы сами участвуем и в ярмарках. У нас очень активные родители, очень хорошие, самые лучшие воспитатели. Это Марьяна Федоровна, Раиса Фаиловна, ну и Ирина Никола... Николаевна, заведующая. Мы в два года пошли в садик, поэтому он нам родной просто. Желаю в новом году, да и не только в новом году, чтобы побольше было благодарных родителей, побольше талантливых детей. Все детки талантливые побольше взаимопониманий, воспитателей, деток, благополучия, процветания, ну, в общем-то, исполнения всех желаний. Новорічний ранок завершено. Діти та гості заходу отримали солодкі подарунки. Привітали з наступаючим новим роком і нашу знімальну групу. Так несподівано приємно отримати подарунок від самого Діда Мороза. Напередодні свята хочеться побажати усім мудрості, кохання, звершення бажань і, хоч трішки залишатися дітьми, адже дитинство це казковий час безтурботності, щирості і чудес. З Новим роком!